Катехеза з князем Олександром Фоміних на хвалях Радіо Марія. Хвала Христу, мои дорогие. Сегодня среда, и снова встречаемся с вами на хвалях Радио Мария. Капталей разважать, это уже, напевно, передопошняя конференция катехеза радости. Ось, далее разважать то, что связано с сакраментом біжмавання. Размовляли мы с вами, и была у нас говорка об дарах Духа Святого, так само есть так само плод Духа Святого, некалькі аспектов. Зараз мы затрымліваемся на таким аспектом, як радость. А перед тем, як распачнем эту конференцию, катехезу, разважание над библейными текстами, сегодня докранемся с вами Евангелие по поводу святого Луки, святого Яна и там пару текстов с Деяний апостолов. Библия – это Слово Божие, это подстава того, что, скажем, Пан Бог промовляет. Помолимся с вами, как Пан Бог нам дал разумение соправды. Але так само доручаем тих, вчера было святого Юзефа, урочистость, доручаем тих, хто означав вчора іменини, передусім папу Бенедикта XVI, який мав, Юзеф Рацингер, да, кардинал був, ксенза біскупа Юзефа Станівського, ксенза Юзефа Петушку, айця, і ксенза Юзефа Мільдюка, і ксенза Юзефа Серпейку. Ось, тих всіх, хто носить ім'я Юзеф. У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амінь. Отче, просим Тебя во имя Иисуса Христа, Твоего Духа Святого. Для нас, таки, как мы разумели, как мы поглубляли, то поглубляли контакт с Тобой про Святое Писание, про сакраменты, как соправдная радость в нас не только желали, мы как мы этой радостью могли делиться, потому что ты ведаешь, что соправдной радости, як не хапає в этом свете, народ шукає, люди шукають псевдо якоїсь радости. Просим Тебя, наполни нас радостью, как мы могли и делиться. Наполни радостью тих про заступницу святого Юзефа, тих, кто носит это имя, за кого мы молимся сегодня, нехай соправды этот великий опекун Костела опікується ими, как в своем житті ксенз біскуп Юзеф Станівський, але так само ксензи, які носять, переживали не тільки радость, але могли радостю ділитися. А той, який була обвещена об радости, просим о молитве, потому что ангел пришел и сказал: «Хайра, витай, радуйся, Мария». Да? Она так само молилась за нас, молилась за эту справу. Радіо Марія молилась за правди розвиття цієї справи, як Радіо Марія отримала на хвалях ФМ, отримала своє місце для Пана Бога, це немає нічого немаксимого. А напевно, найсвятіша Панна Марія хоче, щоб Слово Боже розповсюдилося, яким вона завсюди каже, і якое вона заховувала в своєму серці. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословленная ти поміж жінчинами, благословлений плод лона Твоего, Єсус. Святая Марія, Маті Божия, молися за нас грешних, тепер і в хвилину смерті нашої. Амінь. Згадаю криху, то, що ми з вами розважали опошнім разом на Евангелии поводле святого Матфея. Это была радость святого Юзефа, это были приповести, ось приповести об зерні передусім. Параллельные месяцы есть Евангелие поводле святого Марка 4:16, так само поводле святого Луки 8:13, коли человек слухает Слово Божие и принимает ее с радостью, але потом худко оно засыхает, тому что губится, тому что человек не мает кореню. Да, радость такая, но радость не сталая, да, не тревалая.
Бог хоче, каб мы жылі ў этой радасці, в такой трывалай радасці, гледзячы на тое, зноў я паўтараю, падкрэслюю, што зараз посты, радасць павінна быць унутраняя, да, не того, што там касцёл забараняет удзельнічаць і арганізоўваць гучныя забавы, але радасць павінна быць унутраняя, да, радасць того, што Бог есть блізкі, Бог то, што Он нам дае, то, што Слово Божие, оно живое, действенное, то, что, скажем, оно является наилепшим лекарством, как написано в книге «Премудрости» Соломона, и то, что Слово сталося телом, але это Слово отдало свое житие, да, скажем, Бог стался человеком, и Он отдал, покутал за нас, и мы разважаем эти покуты и в крышовом шляху, и в песнях жальбах, подчас этого, подчас часу Великого посту, але я вже не памятаю, ці згадував гэта, а першыя 5 тыдняў яны, і чытанне так падобраны, і все там, яны нам павінны накіраваць наш позірк павінны на сакрамент хросту, який ми пережили, да, саме, когда мы идем початок Духа Святого отрымали, и с этим связано так, как бы не было хросту, то, конечно, это Пятидесятница, или когда бы не было хросту, то не было бы сакраменту безмывания, то сакраменту Духа Святого. Тому, сапраўды, чоловік, повинна бути така тиха радость, вот в посте, як пан Ісус сказав, що коли постите, намастите свої голови і твари олеєм, і каб люди, скажем, не бачили ваши сумные там твари, але каб люди бачили, тільки Бог бачив, що ви постите, да, щоб каб ваша, в этом так само повинна бути така духовна радость, коли ми постимся, то человек, что-то с того, что я там буду там поститься, если там, или внутри будет злоба, если неприязнь, якась там осуждение и так далее, и так далее. Грызть один одного будем, да, наилепший пост прочитал никогда, на початком посту, как это не есть один одного, да, вот это великая радость, как, скажем, принимать человека, так само, ось, принимать того, як пан Ісус, скажем, принимал кожного человека, не глядячи на то, что он был суровым, да, он был стиплым, он был таким, становчим, да, людей, да, фарисеев, да, книжников, те там, до Садукеева, Киева, повинны бы лечили самих себе проводарями, да, народа повинны были жить и повинны были, читаючи Слово Божие, повинны были принять Ісуса Христа, але однак не приняли, и так само становчим и суровым был для своих учнів, як олені. Не виконували того, що просто пан Ісус їм доручав, давав. Менавіта ось сьогоднішня гаворка перша розпочнеться з этого, да, там, що в 9 розділі Євангелія по Святого Луки пан Ісус посилає своїх учнів на проповідь, 12 апостолів, да, і вони там дають їм і владу над злими духами, і іншими речами, і так далі. Але щось у них не атрымоўваецца. Калі он молился, то спусціўся з гары і то у них щось не атрымалось, да, там не могли, там сошел з гары, там вучні у человека был хворый сын, и он звертался оздоровление эпилептика, то есть такие фрагменты, это 9 раздел, 37. У наступний день, коли вони зайшли з гори, великий натовп прийшов на сустреч ему, ось один чоловік із натовпу закричав: «Наставник, прошу тебе, погляди на моего сына, бо він був у мене один». Хапає його дух, і він раптом кричить і трясе його, і пускає пену з тяжкостю, відпускає, змучивши його. Я просив твоїх учнів вигнати його, але вони не змогли. Отказываючи, я сказав: «О покоління невірне і розпусне, доколе я буду з вами, і доколе я буду вас терпеть». Це относится к злым духам, але так само относится и к учням. «Приведите его сюда». Коли он пришел, злый дух кинул его на землю и почал трясти. Але Ісус заборонил нечистому духу, вылечил хлопца и отдал его отцу.
і всі дивилися величі Божій. Ну, напевно, у этого человека была радость, да, то, что оздоровил пан Иисус, оздоровил этого хлопца на эпилептика этого там Апантанова злым духом. Ось, ну, такая проблема больше бы была духовная у того человека, а у этого хлопца. У хлопца радость была, то, что он уволенный, то, что он там не торгал его туди-сюди, там не кидал его, там уже домой мог свободный, вольный. И, ну, не шмат радости было в учнем, то, что докарал там, да, пан Иисус. И менавіта толькі у святого Лукі есть зноў, калі пан Иисус у 10 разделе посылает, выбирает он 72 учнів, вот 50-й початок 10 раздела, даем так само задание, каже, жниво великое, да работников мало, тому просите Господара жнива, каб послал работников на жниво свое, и там попередживает, что он посылает их як ягнят серед волков, каб яны нічога не брали з собою и так далее, да, и даем владу так само. Передусім, калі еще будем размаўляць об этом супокое, да, об аспекте духа, плоду Духа Святого супокоя, он нам дае такое, скажем, калі яны ідуць, чтобы они привітали людей с знаком супокою. Дал им так само владу над оздоровлять и выгонять злых духов, да. И ось потом он каже, что кто вы далей, это 10 раздел, он там, как бы скажем, такие пророчественные города, у него есть там гора, кажем, підтримлює своїх учнів і тим, що каже, що слухаю вас, мені слухай, хто вас відкидає, мені відкидає, хто відкидає мені, відкидає того, хто мені послав. Да? Знову та гарячая говорка йде о фарисеях и о книжниках, а не только, но то, что, скажем, люд Ізраїля, він був едукований, від початку учили кожного чоловіка, учили Святому Писанню, вони амаль кожний єврей віддав на пам'ять, скажімо, псалми і так далі, тому що книг мало було, і з дитинства учили, да, і, напевно, були ці пророцтва, чекали на Месію, але тут, скажімо, такі справи. І ось менавіта після этой місії, такой, на яку накерував їх пан Єсус, то вертаються ці 70 учнів. І от початку, як вони вернулися 72 з радостю і казали: «Пані, навіть злі духи слухаються нас у ім'я Твоє». Была радость, да, там, что моц такая у них есть, там, пришли с радостью на злые духи, да, там, на, ось это, ну, скажем, такое лакмусовая перка, скажем, может, или так выразиться, такой знак такой, что Иисус Христос является, скажем, тим, яким він з'являється, таким він з'являється Сином Божим, що він з'являється Богом. І навіть колись сказав фарисеям, коли я пальцем Божим виганяю злих духов, то наблизилося Владарство Небесне. Це правда радость, да, така, що таку емоцію дав Ісус Христос. А Ісус Христос каже, что ну, это не как бы такая радость снова не тривалая, да, там, что ой, есть и іншая радость, да, он так каже, что... И он сказал им: «Я бачив сатану, який падав з неба, як маланка. Ось я дав вам владу наступати на зміїв, на скорпіонів, на всю силу ворожую силу, и ничто не пошкодит вам». Так само есть причина радости этого. Ісус Христос дав нам, так само кожному з нас дав владу, ось, как мы, скажем, не только учням владу наступать на змею, на скорпионов, на всю силу ворожию, и ничто вам не зашкодит, да. Мы можем и повинны супротивстать злому, розним речам, вельми часто
Мне питаються особливо старіші люди: ой, як прийду в костьол, хтось сидить там ззаді, там, да, і колдує, ти мені так дренно, і так далі, і так далі. Ой, мені там хтось привабив, мені там хтось зглазив. Но Бог нам дал такую владу, нам оборону дал, что просто никто нам не зашкодит, коли человек, мы верим в то, да, то, что Иисус Христос мощнейший есть, коли мы молимся, человек молится, коли человек читает Святое Писание, коли человек удельничает в житті сакраментальном, да, споведается часто, принимает Святую Коммунию, да, живет в духу, если он безмолвный, там Дух Святый заполняет его, наполняет его сердце, то ничто не зашкодит ему, да. І можемо там, скажімо, не тільки можемо, але ми повинні змагатися з гріхом. Повинні змагатися, это 10-19 такой вірш вельми важний. Коли ти почув, якби той чоловік таким Божим припадком, може, десь там заходили ми на евангелізацію з одним чоловіком, з одним, який він учився, но он пятидесятник, зараз там служит в пятидесятнической супольности. Ну, так приходил до нас в костел, молились разом, то початок был, только еще молились, на евангелизацию ходили, ну, запросил на свои там якісь молитви, ну, і там пастор їх, то есть он там якийсь там, он казав акурат про эту справу. Видите, я з самого дитинства, мене там покусала собака і ще інші речі, попросту у мене був такий страх, ну, попросту, справді такий страх був, ну, страшно. Я ось був страх, різні такі речі, попросту, ну, там опановували мене, з дитинства так само, ну, комплекс такий був, що я такий-сякий там, да, ну, дякую пану Богу, скажімо, то. И он сказал, что зараз вот забирает это. Иисус Христос, ну, дает такую моц, такую, может взять. Я начал молиться просто, да, и пришел додому, и просто как-то так чую, что, ну, нема этого, да, потом інші речі такі були, там, да, ось, такий комплекс. І потім ще різні такі речі були. Я ось и помолился, потому что на реколлекциях молились, я посповедался там, да, какие проблемы были там, с телебачением и так далее, там, ось там разные. И пан Бог попросту увольно забрал все это. Я пошел никакого страха, он забрал этот страх, видите, ось, только пан по-разному розмовляє, каже, кропку поставила сповідь. Я такий був на реколекціях, акурат 11-й день, на 11-й день сповіді, така сповідь, ну, ширая була, она поставила, і пан забрав мене. Комплекс этот забрал, і страх забрал, і ось я мог чистими очима наглядеть на дівчин, і до этой пори пан мне тогда спокойно там, ранее там был такой так сам страх перед этими разными речами. Тому Бог дає нам, да, это радость, там, скажем, он якби рихтує, да, до того, що я зараз он скаже, однак не радуйтесь тому, що злые духи вас слухаються, але радуйтесь тому, що імена ваші записані в небесах. Это наивеличшая радость, да. То, что нам хтось подданий, то, что мы можем робити, там, пан Бог про твою, мою, там, цю молитву, он дейничає, да, там, что да, там, кому-то може там подобаються, ну, катехези, или або там, може, казання якогось святара, так далі, там, через проезд он там навертається, і так далі, там, да, это наибольшая радость. И наибольшая радость оправды есть в том, что наши имена записаны в небе. Да, наибольшая радость это избавление. Уже на початку по Евангелиям мы там размовляли, просто не стал читать подчас Адвенту, подчас Божого народження, потом, да, это было ось адвентовое читание, коли Найсвятейшая Панна Мария сказала, что «И возрадовался Дух мой в Богу моем Збавце». Да, она вылечила Бога, она потребовала так само избавления, да, и радость была. Дух разрадовался в Збавце. И Пан Иисус тут как бы подкресливая, это магнификат, это вельми такая пригожая молитва,
Вось калі Найсвятейшая Панна Марія прыходзіць да Элізбеты, прынесла і святого Яна і Пана Езуса, перепрошаю, и святой Ян наполнился Духом Святым. Наисвятейшая Мария, Наисвятейшая, где там Наисвятейшая Панна Мария, где есть, там так само Дух Святый есть, да, и там присутный Пан Иисус, такая радость, но и возрадовалась Елизбета, что за радость мне, что мать Пана моего пришла до меня, Мать Божия, да, ну там Пан Кириос, и она так само сказала, да, развиться збавцем, спеваючи магніфікат, возрадовался дух моим в Богу моим збавцем. Это вельми так моцно, да, что Иисус подкресливает: радуйтесь над тем, что ваши имена записаны в небе. И это соправная радость повинна наша быть там, а не то, что тут на земле мы там, да. То, что есть житье вечное, то, что Иисус Христос заслужил это житье, то, что наши имена записаны в небе. И, скажем, можем місце своє бути, але треба жити так, щоб це місце не було пустим, там, да, там було написано, але щоб эта цегелка была вставлена, и там, когда мы придем, это наивеличшая радость, то, что есть небо, есть збавление. Я вертаюсь до этого кожний раз, и менавіта і Святое Писание, оно для того, как просто это, то, что там написано, если это потреблено для нашего збавления, это там не подручник якийсь там, не історичний, ці якісь там палеонтологічний, інший там біологічний. Это Бог столько дал, сколько про Святое Писание, то, что потребно для нашего збавления, и тут есть. И Иисус Христос этим 72 учням дал моц, владу над злыми духами и так далее, показать, что володарство Божие близко есть, да. Идите, обещайте, что володарство Божие есть. У кого есть володарство Божие, то и радуется. А володарство Божие, только в 17:21 у святого Луки есть написано, что в вас есть, внутри посеред вас есть, але перед усім, скажем, это володарство повинно, как бы это окреслить, то, что, скажем, человек повинен, не вечный будем на земле, или как володарство это принесет свой плен, який у нас есть. Прошлым разом мы размовляли об этом, да, была оговорка об этом, что зерня, якое приносит плен, да, в 30, 60, 100 разов, кто триває в Ісусі Христі, той приносит богатый плен, да, кто виконує Его Слово, да, той этот плен, менавіто, он повинен быть, закончиться там, в небе, да, то, что радость, ваши имена записаны в небе, это наивеличшая радость, да. И потом Иисус Христос после этого, Он прославляет Отца, то есть далее 10 раздел, 21 стих, верш. «У ту годину Иисус узрадовался в духу и сказал: прославляю Тебя, Отче, Пане неба и земли, что Ты закрыл это мудрым, для мудрых и разумных, а открыл это детям. Так, Отче, бо таково было у Тебе, и так было Тебе досподобы. Усе передадено мне Отцом моим, и нічого ніхто не ведає, яким є син, апроча Отця, яким є Отець, апроча Сина, і того, кому Сын захоче открыть. Вот. Менавіта христиане, это тема, где живем, он открывает, Иисус Христос открывает, да, и Иисус Христос радуется в духу тем, что Бог открывает просто, это прославляет Тебя очень, Пане неба и земли, что закрыл Ты от мудрых, разумных, открыл это детям, да, мы повинны быть как дети. Дети радуются, коли батьки приходят, да, коли что-то приносят. Я памятаю, был маленьким, но еще не было столько разных речей, как зараз в краму зайдешь, там можно купить все, что хочешь, да, там и цукерки тебе, и інші речі, і так далі. Я чекав, там було, 60-ті годы, там 70-ті було, 60-ті особливо, 70-ті годы были. И потом далее уже был дорослый, да. Когда мама приходила с працы или что-то, какую-нибудь цукерку мне приносила, да, потому что, небо, да, идут ей, дадут ей, и она мне принесет эту цукерку, мне и брату там, да. И такая великая радость была, да. Я вот чекал, выходил на улицу и чекал, когда мама придет, там, как она принесла мне эту цукерку, да, там, и дитё радовалось, то мама, матуля, тебе
колено там возьме, там, да, обніме, или тата обніме і скаже, ой, який ти молодець, ой, який там ти щось ти зробив, там, да. Таким пам'ятаю, що дотичить, ну, батьков вдома, пам'ятаю, як мені було хіба, ну, 5-6 годів, я поїхав, мама працювала, городок невеликий був, але і так далеко не було, там, як ми поїхали, не пам'ятаю, уже там доехали, я згубился попросту, я не мог додому трапить, мне так было попросту страшно, да, жудосно попросту, я згубился, я не ведал, як доехать, які там, я там от страху забылся, что який автобус іде там до нас, там, да, мама працювала в крамі, там, при краме, не в краме, только при краме, ну, такие было оператором таких машин, які холод роблять, компресорів таких, ну, холодильних установок. Ось це прилади такі, ось вона там так працювала. І це було в центрі, не то, що зараз в невеличкому поселке, агрогород Жновича, там несколько крамов є, ще кіоски якісь там, да, там, а там у нас не шмат там было, несколько было, там, это был такой гастроном, самый великий в городе, ось, он знаходився в центрі. Я згубився, напевно, що правди, мені так страшно було, коли і знайшлося, дякую пану Богу, не відаю, що це за дівчина була, побачила, що я плачу, стою там, да, я загубився. Подошла до меня девчина, и я кажу, я вот такой, я загубился, приехал до мамы немає, и так далее, да. І вона з працею дійшла, я тепер зараз не можу трапити додому, а де ти живеш? Ну, я сказав вулицю, а де ти такой? Я говорю, так. А ось твій автобус, да, я пам'ятаю, там номер 5. Ходил в автобус, она вот посадила еще 5 копеек там на билет, ну, не глядячи, что я маленький был, треба билет нам 5 копеек коштував. Для 5 копеек это великие гроши были, там, можно было великое такое начиние газировки купить на 5 копеек, да. Ось, нет, 10 великая была такая, а уже, ну, меньшая 3 копейки, такая шклянка коштовала, или такий кубок 5 копеек коштовала, а наивеличий кубок 10 коштовал, да, там, все одно, да, там, на 10 копеек тогда морозиво коштовало, або полморозива можна було купити. Дала мне. Я, коли приехал додому, так обрадовался, мама не загубился, да, там у меня такая радость была, что я знайшов, да, и видаете, и Иисус Христос тут каже, так, что мы повинны быть такими детьми, да, кожный там, то, что ты открыл детям, да, то, что он радовался, то Бог открывает нам, детям, не мудрым, які там, это не кажемо в таким простым, да, повинны мы быть простыми, повинны относиться до Пана Бога быть. Дар мудрости он повинен в нас быть, конечно, это, я уже казал, что в присутности Пана Бога, але есть такие не мудрые, але мандрали, як поляки кажут, вот такие мандрали, да, там заумные такие люди. Менавіта он открывает, Бог открывает, это великая радость, великая радость от того, что Бог есть, и то, что он завсёды клопотится об человеке, да. Поглядите, скажем, что ось в том, что Бог завсёды присутнічає, Бог завсёды єсть, да, і знову Євангеліє поводле Святого Луки, 13 розділ, та оздоровлення жінчини в шабат, да, у синагогі. Там жінка, яка була 18 років, така була скручена, вона така була, якби така була, ну, ходила так, да, як мій палець зараз. І Ісус прийшов в синагогу, вона була там, ось, мела этого духа немочи, и Пан Ісус склав на її руки, да, 12 верш. Ісус, коли убачив її, покликав і сказав, «Жінчино, ти визволена від немочі своєї». Він склав на її руки, і вона одразу ж випроставилася і почала прославляти Бога. Да. Вона була 18 років, мала духа немочі, вона була згорблена. Да, 18 років,
3 раза по 6, да, 6 это, ну, ведаем, что из Апокалипсы, с открытия Пана святого Иоанна, что личба, это личба злого духа 3 раза, да, 3 раза по 6 это 18, да. У габрэяў няма такой, ну, якби попросту як на беларускай мове, напрыклад, добрый, лепший, найлепший, да. Они, калі есть скажут добрый тов по-габрэйску, то он скажет тов, тов, тов. Но мы переживаем это, калі мы молимся, мы в литургии кажем, что святый, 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 Пан Бог усемогутный, да. По-габрэйску это будет кадош, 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 Яхве Цебаот, да. Кадош это моцный, это святый, это сталый и так далее. Вот. То мы, калі мы это повторяем, то можем, что Пан Бог самый святый, Пан Бог найсвятейший, да, это нема іншага, нема святого. И так ёсць у габрэяў, ну, то есть 18 лічба, она сведчыць о том, что сатана, дьявол трымал у руках 18 гадоў, у его попросту была такая хвороба, но и Пан Бог, Иисус Христос оздаравіў ее. Ось, і далей там кіраўнікі там былі незадаволеныя. От кіраўнік сінагогі сказаў, ёсць 6 дзён, якія трэба працаваць, тады прыходзіце, аздараўляйцеся ў дзень. А Пан сказаў яму адказ: крывадушнікі, не адвязвае хтось из вас шабат вала ці асла і ад злоба і не ведзе яго паіць. А эту дачку Абрагаму, якую звязал сатана, уже 18 гадоў назад, ці не трэба было вызваліць ад гэтага буд дзень шабату. Калі ж ён сказал, то все, усе праціўнікі яго засароміліся, а ўвесь народ радаваўся ўсім словам ягоным, да, условным учынкам ягоным таксама. Радовался народ по просто присутности Бога. Поглядите, моц объявилась Божия, да, моц объявилась в том, что, скажем, ну, Иисус Христос, это сапраўды моц Божия, так святой Павел пишет. И это моц Божия, моц Божия в том объявляется, что Бог приходит, что Он докранается, что Он увольняет, что Он делает нас вольными, что Он нас делает детьми Божьими, да, что передусім от хвороби духовної, да, там так само було зв'язано, сатана скручив, да, там була духовна хвороба этой женщины, ну, и физичная так само, ну, поглядите, кто бы там такий згорблений ходил, он ні соника не бачив, нічого, да. И Иисус развивает эти путы сатаны, но Иисус нас пришел увольнить, да, принес нам свободу, нам. И это радость, это соправная радость. И народ радовался тому, что Бог присутничает. И наступный фрагмент, это ось у святого Луки есть, скажем, в 15 разделе есть таких 3 приповести. Да? Одна, первая, это про загубленную овечку, мы уже апошнім разом с вами размовляли у святого Луки, это есть такая, у святого Матфея, перепрошую, в 18 разделе, коли знаходит пастух, да, пастырь знаходит овечку и бере ее на рамена и радуется, да, там, то, что она загубилась. Бог, добрый пастырь, шукает загубленных овечек. Кожного из грешника, коли знаходит, то у него есть радость, да. 15 раздел. Наближалися до Ісуса всі митники і грешники слухать його. А фарисеї і книжники нарекали, кажучи, «Ён приймає грешника, уїзд з ними». Тоді він розказав їм наступну приповідь, кажучи, «Хто із вас, маючи 100 овечок, і згубивши одну із них, не покине 99 у пустині і не пойде шукати загубленої, поколь не знойде. І знайшовши, бере її на плечі свої з радостю, і прийшовши додому, скликає сябров і сусідів, кажучи їм, радуйтеся со мною, бо я знайшов мою загубленную овечку. Кажу вам, что так само в небесах больше радости будет с одного грешника, який покается, чем с 99 праведников, які не потребують покаяння. Аж 3 рази в этом коротком таким фрагменте, да, знайшовши радується, ось запросить всіх тих, яких сусідів своїх, каб порадувалися з ним, але наилепшее то, что наивеличшая радость одного грешника больше радости будет, чем на
навернется не з 99 справедливых. І це правда, Бог радуецца, калі чалавек навяртаецца. І мы павінны радавацца таксама. Павінны радавацца, калі чалавек прыходзіць да касцёла, прыходзіць, скажем, да пана Бога праз касцёл, праз кагосьці там прыходзіць да касцёла, не гледзячы на тое, што якім ён быў, там загублены авечка он быў, можа наркаман, п'яніца, там хто он там быў, там, да, сидел в вязнице, в іншым месте, да. Мы повинны радоваться, потому что грешник навернулся. И этот человек, видите, такие люди, они потребуют больше любови. Бог, у Пана Бога больше болит сердце за таких людей, ніж за тих, хто вже з Паном Богом живе, да. Наприклад, хто живе там, хто вже в костел ходить і молиться і так далі, да, хто живе там життям своїм. Я пам'ятаю, як у нас в сім'ї було, ось, у меня еще есть два браты, старейший это вельми рано дошел, скажем, жил сам не с нами жил, только не дошел, живе, хвала Пану, 70 годов старейшему брату живе, и я молю Пана Бога, как он пожил еще, как навернулся, да, там старейший брат. Ось был средний брат, и у него завсёды якісь там проблемы были в житті, там, там машину розоб'є, то іншу якусь реч, так далі, там, да. І матуля завсёды казала, що я там, я упевнена, що про мені, як вона казала, там Сашка мене називали, Олександр, Саша, или Саша, Сашка, то, і він там собі порадив, там, у брата завсёды якісь там були проблеми, золотые руки у чоловіка були. Були завсюди проблеми, правда, якісь там то. Я бачив, як, скажем, я ведаю, що мама любила мене не менше, чим брата, да, не глядячи там, може, і здавалося, що мене більше любить, тому що я молодший був. Є молодший, да, серед них два брати ще живуть, і хай вони живуть ще далі, як вони ось. І я просто зрозумів потім, і коли навернувся, я зрозумів то, що сенс цієї приповісті, да, там, скажу, більше радості буде так чоловік, коли більше Пан Бог більше клопотиться, скажімо, у нього клопот більше і непокої за чоловіка, який не ведає Пана Бога, який, скажімо, далеко від Пана Бога, да, і коли вже чоловік при Пану Богі, то чоловік живе, да, скажімо, з Ісусом Христом, чоловік ходить в костюл, удільничі в житті, там, да, в житті віри передусім, там, да, формується якась там, може, добре, що якийсь там в супольності є і так далі, що він удільничає, не тільки в недільній там Святої Мші, ось молиться, читає Святое Писання, там, допомагає, живе християнським життям, то Пан Бог, що, але чоловік, який не живе життям, то і коли чоловік навертається, да, это знаходиться ця овечка, то ангели радуються. Він повинен так само радуватися, не там не глядеть, или хтось там прийде, там, да, із-под лавки сидеть, там, із-под лавки, прийшов, там, тут ходив, там, був, там, не ведаю, сидів в в'язниці, може, там, 20 років, або 30 років, або інший якийсь там був, щось, там був наркоман, був алкоголік, або прийшов тут в костюл, і там, да, слава Пану, що він прийшов в костюл, да, і Бог так каже, что радует, больше радости будет, да? Это загубленная овечка. Про загубленную драхму так само, ось женщина, яка потеряла драхму, і коли знайшовши, скликає сябровок і сусіда, яка каже, тіштеся со мною, бо знайшла загублену драхму. Так, я кажу вам, буває радостю ангелів Божих з одного грешника, який кається. Опять знов радость ангелів, який кається, да? От за грешника, який кається. І, напевно, ось така приповість, приповість із приповістю, можна сказати, що про милосердного гайца. Поглядите, скажем, такая в этой приповести есть разная радость, да. Сказал, у одного человека было два сыны. Молодший из них сказал батьку, отче, дай мне належную мне частку маемости. Той подзялил поміж ими, и праз некалькі дзён молодший сын зрабіў усё,
отъехал в далекий край, а там растратил свою маемость живуче распустно. Ну, такой псевдорадость, да, свобода. У этого молодшего была свобода. Не глядячи на то, что он был молодший, он поделил маемость, те, что молодшему там якась тільки частка припадала. Ось, і ну, коли бы в Израиле, да, хтось там в той час сказал, что «Отче, дай мне мою маемость», он так бы сказал: «Я уж хотел бы, как ты помер бы там, да, как бы там уже не было тебе». На жаль, люди, скажем, так само уже таке есть сумление, кажется, там хтось там, это что там, я уже хотел, как это сумление померло, и я жил себе, дайте мне супокой, там, или там костел, пан Єсус през костел каже, что да, дайте мне там спокой, там, с вашими абортами, с вашими іншими речами, там, да. Зараз в Польше які такая есть акция, но протесту супротив того, чтобы это сексуальное выхование, так само этих было проводжено, так само, ну, видите, Запад, эти сувязі, эти однополые і інші речі, там, да, адапція дітей през ті пари, які живуть разом там, да, гомосексуальні пари і так далі. Ну, це ось і в Польщі зараз протести є. Ми могли, можна сказати, там ти дайте спокійно. Читаю, там, костел тільки каже об этом, ну, там то, да, а іншим чим це треба показати, так. Костел евангелизує і каже, указує, да, тільки тут дайте спокій, рада. От у цього сина така, типу, разом, дайте там спокій, тата, там я собі сам був дам радий, пойду тут собі, а що он дал? И вот такая радость псевдо была, да. Дошел человек, який отходит от Бога, у него нет радости такой, напевно, с такой справдної радості, якої Божої радості, якої ми розмовляємо, радості Духа Святого, да, это не надаремно этот плод, он после любови, да, там, скажем, что человек утекает от Бога, нема радости, потом спали. Это все растревонил, все выдал. Да, вот такое, до одного жихаря зашел и из свиней пасвил, да, там житье такое свинское, да. Голодный был. Хотел свое наполнить стручками живот свой, але не давали ему. Памятившись, сказал: «Кольки наймитого батьки моего мают досталь хлеба, а я гину тут с холоду. Устану и пойду до отца моего и скажу ему: Отче, сгрешил я супроть тебе, то и уже не варто и называться твоим сыном». Человек пережил навертание, да, он просто поглядел, что ему, ну, как бы, скажем, уже нема куда. Пережил навертание, он сказал, встану, да, отче. И он зробил, он 3 речи, да, он сказал, что он поглядел, что все есть, он сказал, что пойду, зробил это, пошел, да, и потом попросил пробачення у отця. Батько возрадувався, коли було ще далеко, убачивши його батька, ягоний, жалился и побегший, кинулся ему на шею и поцеловал его. Ось, батько завсюди Бог радуется, коли человек приходит, да, Бог радуется, Бог жалился, но в Иисусе Христе Он кинулся нам на шею. И далее, ось, что Он покаялся, вот сейчас грешил я перед тобою, да. Батько же сказал слугам: принесите худшее найлепшую вопратку и опроните его, и наденьте перстенок на руку, сандалии на ноги. Приведите откормленное теля и заращи, и будем есть и веселиться, бо этот сын мой был мертвый, а жил и пропал, и изнайшовся, и почали веселиться. Радость того, что от навертания, что человек в греху мертвый, а человек, коли посповедается, навернется, да, час посту, час навертания, навернется, то, бо, скажем, ось этой радости веселья. А старший сын был на поле, коли вертаючися, подошел до дому, почув музику і танці. Покликавши одного со слугов, спытался, что это такое. Той отказал: брат твой вернулся, и батька твой зарезал откормленное теля и отримал его назад здоровым. Он же гневался и не хотел вести. Тогда вышел батька его и почал просить его, и он отказал ему. Своему батьке: «Ось я столько годов служу тебе, ніколи не порушал загаду твоего, але ніколи ты не дал навод козленяти, как я повеселился со моими сябрами. А коли вернулся сын твой, то
який свою змарнував твою маёмасць з распуснітамі, ты зарезал для него откормленное цела. И он же отказал ему: дитя, ты заўсёды со мной, и все твое мое. А тешиться и веселиться треба с того, потому что твой брат был мертвый, а жил и пропал и нашелся. Ось великая радость тогда, навертание. А Отец заўсёды, Отец Небесный, радуется. Мы повинны радоваться с этого, да. Ось. Наступная справа, там, в 19 розділі є такий Захей, було ось Захей, який був митником, і який так само Ісус вийшов до його дому, і він пережив своє навертання, і пан Ісус, 19 глава, 19:6, да? Потім так само ось и он сказал, что это сын Авраама, да, и сегодня избавление пришло к этому дому. Захей радовался, что Иисус пришел, да. Иисус с радостью вошел до его дома. Иисус приходит с радостью до грешного человека, який покається, який выбирает это життя. И дает оправданную радость, не гроши, как Захей сказал, что у него гроши были, он был и посаду имел, да, такую добрую. Он сказал, что кого покривдил, отдам свою там, ось полову своей маёмости отдам, или кого покривдил, то в 4 раза отдам больше. Да. И пан Иисус сказал, что и он сын Авраама, сегодня пришло избавление этому дому. И соправная радость такая, соправная радость, коли ось воскресение Иисуса Христа, да, воскресение Иисуса Христа, это 24 раздел, 41 вірш, коли пан Ісус з'явився учням, а коли вони від радості ще не вірили і дивилися, він сказав: ці маєте, що є, да, від радості. Перше, то «сопокой» вам сказав, і ось радость була того, що Ісус Христос воскрес, це соправдная радость такая. Мы переживаем, это зараз там, да, рихтуємося. І 52 вірш, коли в небо вшествие было Иисуса Христа. Потом вывел их аж до Бетании, поднял руки свои, благословил их, и коли благословил их, развитался за ими и вознесся на небо. И они поклонились ему, и с великой радостью вернулись в Иерусалим. И были весь час у святыни и прославляли Бога. Радость от послания. Иисус Христос обещал Духа Святого. Да, и коли Дух Святой сошел, да, то апостолы стали свідчить об этом. И именно в Деяниях апостолов 5:41 есть то, что Петр и Иоанн, они выходили из Синедриона, радуючись, да, что переследовали их за веру, то, что они терпели за Иисуса Христа. Ну, это вар'ятство, здається, да. Але сапраўды, калі жыве человек в Духу Святым, калі ёсць это, скажем, это жизнь духовная, жыццё, калі наполняется Духом Святым, то человек радуется всему, то, что дотычит Иисуса Христа. И пан Иисус в 3 разделах нам отказал об этом, до 14, 15, 16 разделы Святого Иоанна. Ось он там молился, он сказал, что радость ваша была полная, да. Просите, как радость ваша. А полная радость может быть только, коли мы триваем в Иисусе Христе, коли мы триваем в Боге, коли мы наполняемся это Духом Святым, коли мы приносим в этот плод. Нехай пан Бог вас благословляє на цей час, сапраўды великий апостол, нехай Найсвятейшая Панна Марія тримає вас в своей опеце, тримає вас в своей опеце, как подрыхтовались мы до этой великой радости, какая будет до этого святочного яйка, да, аллилуйя, но наиголовнейшее, когда воскресение Иисуса Христа, как мы радовались, что мы с Христом воскресли про веру, то, что наши имена записаны в небе, то, что Отец Небесный в Иисусе Христе обнял нас, то, что и Он нас нашел, как этих загубленных овечек, да, как эту драхму, и Бог радуется всему, да. Дякуємо за увагу. Прошу підтримати Радіо Марії. Ось этой доброї справи. Можна це про зарипи на сторонці Радіо Марія. Бачите, так само 23 соковика, это 4-я субота месяца, запрошую вас на святую мшу заступницкой молитвой в нашу парафию. Парафия Богородицы Опекунки Семьи, городок Ждановича, улица Линейная, 1.
І наступная катэхеза это будет такое падсумаванне вось аб радасці. І на этом мы закончим радасці і перейдем с вами уже до іншого аспекту плоду Духа Святого, яким з'являється супокой. Хвала Христу! Катехеза з князом Олександром Фоміних на хвалях Радіо Марія.